Всегда стараемся э, развить философию у тренеров свою личную. Мы показываем свои идеи, которые мы применяли в национальной сборной, но опять же стараемся, чтобы у каждого тренера была своя идея, как э, развить защиту, как развить нападение. Э, Какие-то принципы мы свои доносим, э, как это делается в базе мы показываем. Конечно, мы уделяем очень много внимания базовым вещам, такие как движение ног, передачи, ведение. То есть это базовые, базовые элементы, которым должен владеть каждый баскетболист. Но в голове каждого тренера должны быть свои идеи, и мы стараемся, чтобы эти идеи они развивали сами. Зависит, конечно, много от игроков, которые есть в командах, и, и свой план, план игры концепцию игры, концепцию защиты, нападения тренера должны развивать сами. Мы хотим посмотреть финал чемпионата Украины 16-летних ребят. Мы видели игры Будивельник, Азовмаш в Киеве, Химик, Донецк в Южном. Эти игры мы посмотрели, мы посмотрели кандидатов в национальную сборную, мы с ними повстречались, поговорили с ними, увидели их настрой на, на лето. То есть я думаю, что летом у нас соберется вполне боеспособный коллектив. И что самое главное, что ребята остаются семьей, остаются дружные. Мы прекрасно с ними встречаемся, проводим время. Хорошо, что они не забывают о национальной сборной. Конечно, у нас есть расширенный список кандидатов в сборную, но с некоторыми из них мы общались. Так коротко, но опять же, я думаю, что мы будем общаться с новыми кандидатами в национальную сборную более, более плотно, на, на, уже когда мы начнем сбор, когда мы начнем подготовку к чемпионату мира в Южном. Я думаю, что тогда мы уже будем видеть, на что способны наши новые кандидаты, ну и наше общение будет более широким.